земли нашего королевства. Вы можете увидеть на стенах герб нашего королевства. На нем преобладают два цвета, желтый и голубой. Голубой означает, что земли нашего королевства омывают синее море золотое. И над нами всегда голубое-голубое небо с замечательной хорошей погодой. А желтый — это цвет яркого солнышка, который нас греет в ближайшее время до конца семинара. И песка, да. А замок, изображенный на нашем гербе, отражает эпоху новых строений, свершений, созиданий, созданий, которые творятся вот с нами детей. И прослушайте, пожалуйста, гимн нашего королевства. Так, 3, 4. Саша.